подлизываюсь к своим котам. То, что мне надо уходить вон. Но, по-моему, есть они особо не хотят. Ну, такие вот дела. Все, еду на ярмарку. Да, погодка. Погодка радует, радует, радует. Очень даже радует погодка. Это плюс один. Да. Умница, красавица, рукодельница. Хотела сказать, но промолчу. Едет на ярмарку. Ярмарка, ярмарка, ярмарка. Мы едем, едем, едем. Далекие края. В общем, еду. Сегодня у нас суббота. Ярмарочный день. Покалста. С 12 до 18. Но пометуя, какие были выходные на прошлой, нет, в прошлый раз, когда я была, то народу будет мало, то народу будет стопудово мало. Поэтому ничего с собой не брала, ни шить, ни вышивать, ни раскладывать. Да, так себе. Но дорога вроде ничего. Ну, каля-наля. Тут уже каля-наля. Тут такая красота. Ну, какой-то идет. Прокатился по этому самому. По бордюрчику. А просто нефиг мне делать. Круг почета дам. Показать, какая красота тут. Ну прям Берендеево царство. Извиняюсь, ем яблоко. Не могу я удержаться от яблок. Вот честно, положа руку на сердце, не могу. Красиво. Вот какая красотень-то. Вообще, такую погоду на лыжи, на санке. Вообще, цены б не было. Жду Валю. Мы с ней вместе на ярмарку сегодня. Едем. Вот. Извините, в зубах поковырялась. Извините, извините, трули-трули-труля-ля. Во. Вышла поснимать сию красоту. Все равно пока еще коллежанка не подъехала. О. Правда, не знаю, кто там проезжает ровно вон посередине бордюра. Машинка. Мои два почетных круга. Да. Лес красивезный. Ну, снег мокрый. Мокрый снег.
Да. Мокрый-мокрый снежок. В крагере, наверное, там вообще все утопло. Да. Хи-хи. Следочки мои. Если кто посмотрит сбоку, скажут, я сошла с ума, а я всего лишь жду Валюшу, тра-ля-ля. И цветочек этот делаю я только для красоты. Там-там-там-там-там-там-там. Там-там-там-там-там-там-там. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. И назад идем. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Кружочек вытопчу. А, не могу. Бля. Так. Сейчас проскажу. О! Красота какая. Вытоптала. Зимний цветок. Чем бы дитя не тешилось, либо не плакало. Зараза, мокро. Фу, все на мобилку намокло. Ну, как говорится, чем бы дитя не тешилось. О, снега он навалило. Снежок, снежок.